Эта процедура выглядит так, будто вас готовят к полету в космос, но на самом деле это СИПАП-терапия. Ее назначают людям, у которых во сне бывают остановки дыхания или сильный храп. Многие даже не подозревают, что именно из-за этого могут просыпаться уставшими каждое утро. Во время процедуры аппарат мягко подает воздух и помогает дыхательным путям оставаться открытыми во сне. А значит, сон становится глубже, а организм действительно отдыхает ночью. Чтобы подобрать санаторий, где доступна такая процедура, достаточно оставить заявку на sanatoriy.by.